Ну что ж, смыла я эмульсию, и что хочу сразу сказать. В сравнении с гелем с пробиотиками, когда его смываешь, у меня были такие истории, когда женщинам казалось, что они никак не могут смыть этот гель. То есть настолько гладкая кожа и именно скользили руки во время умывания, что казалось, что гель остался на лице. После этой пенки, после этой эмульсии, наоборот, ощущение очень чистой кожи, и руки, знаете, они не скользят по коже. То есть они как бы такое торможение присутствует.